Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба, в эфире еженедельная передача «Вокруг Абхазии». Мы рассказываем о важных событиях во внешней политике, заметных мировых новостях, приводим мнения экспертов, анализируем происходящее. Итак, начнем. 22-й форум межрегионального сотрудничества Казахстана и России в Омске стал не только площадкой для обсуждения развития транспортно-логистической системы Евразии, но и важным этапом политического диалога между двумя странами. На пленарном заседании форума президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев представил масштабное видение развития совместной транспортной инфраструктуры, цифровых логистических решений, приграничного сотрудничества, промышленной кооперации и туризма. Отдельно в ходе двусторонней встречи лидеры России и Казахстана подвели итоги торгово-экономического взаимодействия, обсудили реализацию совместных проектов, включая строительство первой атомной электростанции, а также обменялись мнениями по актуальным вопросам международной повестки. Одним из самых обсуждаемых стало заявление президента Казахстана о возможности возвращения к переговорному процессу по Украине на основе Стамбульской формулы 2.0. По мнению политолога Талгата Калиева, форум приобрел даже большее значение, чем в предыдущие годы. Казахстан остается одним из крупнейших экономических партнеров России, а Россия одним из крупнейших торговых партнеров Казахстана. Сегодня, когда Россия находится под масштабным санкционным давлением, а привычные логистические цепочки перестраиваются, особую ценность приобретают именно региональные связи, приграничная торговля, сотрудничество малого и среднего бизнеса, локальные транспортные маршруты становятся не менее значимыми, чем масштабные международные проекты. В первую очередь речь идет о транспорте, логистике и новых международных коридорах. Сегодня Китай в значительной степени заинтересован в развитии маршрутов через Казахстан, и российская сторона также рассматривает их как стратегически важные. Главная задача Казахстана – максимально эффективно использовать свое географическое положение. На взгляд Калиева, Казахстану сегодня во многом удается превращать географию в экономику, извлекая максимальную выгоду из своего расположения между крупнейшими рынками. Также, по мнению экспертов, взаимодействие уже давно перестало ограничиваться только торговлей, оно становится значительно глубже. Высокий уровень взаимозависимости объективно не позволяет нашим экономикам игнорировать друг друга, пишет эксперт. Совместные проекты формируют долгосрочные производственные связи, создают рабочие места и укрепляют устойчивость экономик двух стран. По мнению казахского эксперта, Казахстан сегодня демонстрирует значительно более высокую субъектность в международной политике. Это проявляется не только во взаимоотношениях с Россией, но и в сотрудничестве с Китаем, Европейским Союзом, Соединенными Штатами и странами Центральной Азии. Все крупнейшие мировые игроки сегодня учитывают растущую роль Казахстана, уверен Калиев. Другая важная часть форума – личная встреча президента России Владимира Путина и президента Казахстана Касыма-Жомарта Токаева, который предложил рассмотреть возможность заморозки российско-украинского конфликта и возвращения к Стамбульской формуле 2.0. Это логичное продолжение той политики, которую Казахстан проводит с самого начала конфликта. Никакой неожиданности в данном заявлении нет, уверены казахские аналитики. Казахстан последовательно выступает за мирное урегулирование и дипломатический поиск компромисса, пишут они. При этом Жомарт Токаев предложил не создавать новую переговорную площадку, а вернуться к уже существующему стамбульскому процессу, который в свое время позволил сторонам максимально приблизиться к договоренностям. К другим новостям. Министр иностранных дел России Сергей Лавров и госсекретарь США Марко Рубио на встрече в Маниле обсудили ситуацию на Украине, обстановку в Персидском заливе и нормализацию условий работы дипломатических миссий. Об этом говорится в сообщении МИДа по итогам встречи. При обсуждении украинской проблематики Сергей Лавров довел до американского коллеги информацию о реальном положении дел на линии боевого соприкосновения и акцентировал недопустимость дальнейшей накачки киевского режима вооружениями и в целом дестабилизирующей политики европейских стран, до сих пор стремящихся нанести России, цитата, «стратегическое поражение», сообщили в МИД. Лавров подтвердил, что Россия готова к политико-дипломатическому урегулированию конфликта и привержена предложениям, выдвинутым США на встрече президента Владимира Путина и Дональда Трампа в Анкоридже, подчеркнули в министерстве. Стороны также обсудили ситуацию в Персидском заливе, приветствовали контакты Роскосмоса и НАСА, обсудили
условия работы дипломатических миссий и договорились продолжать контакты по линии внешнеполитических ведомств. Встреча Лаврова и Рубио продолжалась полчаса. Накануне российский министр говорил, что планирует обсудить с госсекретарем Соединенных Штатов, который комментировал итоги Анкориджа достаточно неоднозначно, в том числе позицию США по регулированию конфликта на Украине. Глава Госдепа со своей стороны отмечал, что для Вашингтона отказ от диалога был бы безрассудным и безответственным поступком. Это четвертая встреча Лаврова и Рубио с 2025 года. В мае они несколько раз разговаривали по телефону. Продолжаем передачу. МИД Грузии высказал обеспокоенность решением Евросоюза ввести санкции против нефтеперерабатывающего завода в порту Кулеви. Это единственный подобный завод в стране. 23 июля Евросоюз ввел превентивные санкции в отношении нефтеперерабатывающего завода в грузинском порту Кулеви. Ограничения вступят в силу 25 января 2027 года, если завод, цитата, не откажется от переработки нефти Российской Федерации. Включение в список произойдет с 6-месячной задержкой, чтобы дать заводу время диверсифицировать свою деятельность, отказавшись от использования российской нефти. После оценки, проведенной Европейской комиссией, Совет Евросоюза примет решение о необходимости включения завода в список, заявили в Еврокомиссии после объявления 21-го пакета санкций против России. В МИД Грузии подчеркнули, что включение кулевийского нефтеперерабатывающего завода в санкционный список Евросоюза не имеет фактически или правовых оснований. Во внешнеполитическом ведомстве заверили, что Тбилиси в полной мере учитывает введенный Евросоюзом санкционный режим и принимает все необходимые меры для того, чтобы грузинская территория не использовалась для обхода ограничений. Также МИД заявил о готовности к дальнейшему сотрудничеству с властями Евросоюза, в том числе к предоставлению запрашиваемой информации, и заверил, что в стране не зафиксировано ни одного случая обхода европейских санкций. Компания Black Sea Petroleum, которая принадлежит заводу в Кулеве, к концу лета, началу осени полностью прекратит переработку российской нефти, заявил член наблюдательного совета Вахтанг Чахнашвили. Об этом и обо всем другом подробнее мы поговорили с политологом Бесланом Камке. Приветствуем вас, Беслан Астамурович. Только что в Омске завершилось очень важное мероприятие, межрегиональный форум России и Казахстана. Он уже несколько лет проводится, он 22-й, насколько я знаю, по счету. Там была очень важная встреча президента России Путина и Казахстана Токаева. Как вам кажется, о чем говорит эта встреча? Помимо регионального сотрудничества, наверное, там есть и какая-то другая подоплека. Да, она имеет, конечно, это мероприятие, оно вызвано геополитическими проблемами, которые накапливаются в Центральной Азии. Как известно, там страны, геополитические центры продвигают свои проекты, транспортные коридоры, Китай, Европейский Союз, Соединенные Штаты, Россия, Иран, все. И в свете последних событий, имеется в виду в отношении России целый ряд санкций накладывается, и для России очень важно прорваться через те традиционные коридоры, которые она прикладывала усилия, сооружала, инвестировала. И именно прорвать эту блокаду, и плюс, скажем так, заключить на новом таком качественном уровне соглашений, да, с Казахстаном, которые позволяют именно логистическим путям с большей эффективностью работать. Речь идет о цифровизации, речь идет о решение проблем дебюрократизации потоков грузов, оформления потоков грузов и много ряд вопросов, которые касаются именно транспортного коридора. Да еще касательно инвестиций в экономику Казахстана, также около 60 миллиардов вообще-то где-то в сумме зафиксировано сделки и так далее, которые будут касаться экономики Казахстана. Здесь новое что, и сооружение атомной электростанции также запроектировано, тоже об этом получило одобрение. Одним словом,
Здесь очень важное звено, Центральная Азия, плюс еще протяженность России с Казахстаном, понятно, самая большая граница межгосударственная в мире, это между Да. Россией и Казахстаном. Ну, это вот что касается такого регионального аспекта. Ну, был затронут еще и международные аспекты, это касательно проблемы урегулирования Украины. Да. Здесь, конечно же, возникла ситуация, когда президент Казахстана выдвинул своей инициативой, выдвинул значит, проект урегулирования украинской проблемы, где он сослался на проект урегулирования, который был в 2023 году, Стамбульские соглашения 2.0, он его оформилось как 2.0, имеется в виду на базе Стамбульского соглашения это соглашение приземлить к нынешним условиям. То есть, ну, акцент делался на то, чтобы значит, заморозить конфликт. Ну, понятно, что в данном контексте российских интересов, ее безопасности, конечно, эта проблема серьезная. Просто так вернуться к этим Стамбульским соглашениям теперь уже очень сложно, и предпосылок на это действительно не хватает и не существует. Да. С другой стороны, простите, что перебиваю, Беслан Астамурович, говорит ли это все-таки тоже о неких политических и даже геополитических амбициях Казахстана? Даже то, что Токаев уже выступает с таким предложением, и речь, видимо, не только о региональном сотрудничестве и экономике, то есть как будто бы Казахстан претендует на нечто большее. Вот правильно ли я понимаю? Да, вы правильно подняли вопрос. Действительно, это амбициозные такие вот моменты присутствуют вот в речи, скажем так, Токаева. Он охарактеризовал конфликт как межгосударственный, то есть не давая оценку, скажем так, украинскому режиму, вот, как бы оставляя стороной, вот, придерживаясь такой строгого нейтралитета во всем, так сказать, когда вообще-то Казахстан с Россией имеет стратегическое соглашение, союз, и можно было бы, конечно, больше учитывать интересы Российской Федерации в своей речи. Но он, скажем так, исходя из реальности той, которую он очертил, вот, это означает, что он должен придерживаться нейтралитета, чтобы не обидеть ни в чем Запад и ЕС, которые очень сильно следят за Казахстаном, за тем, чтобы санкции в обход не шли никаким-то образом. То есть огромное санкционное давление, конечно, на Казахстан тоже оказывается, но можно было политические акценты все-таки по-другому расставить, да, и это, в общем-то, чувствовалось, что Казахстан придерживается, в общем-то, такого нейтралитета, ну, с учетом собственных, можно сказать, эгоистических интересов, больше даже, да. Кто-то Вот. даже пишет из аналитиков, что пытается усидеть на двух стульях. Ну, это тоже, конечно, присутствует, да, присутствует. Но мне не понравилась именно вот его характеристика конфликта как межгосударственным и только. Вот. Ну, тут нужно было говорить, конечно же, больше о глубинных причинах противостояния Запада с Россией. Не только ведь речь идет о Украине, которая вовсе не является главным актором в этих противостояниях. Ну, одним словом, Россия таким образом устанавливает, пытается восстановить, скажем, региональное влияние достаточно тому, как оно, скажем так, обладает параметрами, естественными параметрами. Это выходы на, скажем так, моря, океаны, которые так или иначе без России также невозможны. Эти коммуникационные коридоры, они также заинтересованы все стороны, и Казахстан в данном случае. Вот тот проект, который север-юг, о котором было сказано и было принято решение о его модернизации, это восточные его ветки, это прямо касается интересов самого Казахстана, не только России. Поэтому, да, этот Омский форум показал о том, что геополитические интересы
без России в регионе, в Центральной Азии, они, в общем-то, невозможны, да. Хочу перейти к другой теме, но тоже о очень важной встрече, которая состоялась в Маниле между министром иностранных дел России Сергеем Лавровым и Марко Рубио, госсекретарем США. В 5-й раз встречаются главы двух внешнеполитических ведомств России и Соединенных Штатов. В этот раз опять, конечно, тема в первую очередь, понятно, что они обсуждают Украину. Но скажите, было много попыток приближения к реальным переговорам, но до этого вроде бы не доходит. О чем они говорили сейчас и что означала эта встреча? Да, эта встреча 35-минутная, да, короткая, но очень-очень, скажем так, выявляет отражает проблемы до глубины, можно сказать, существующих реалий сегодня. Почему? Потому что к этой встрече было приурочено экономическое давление России. Было принято экономические санкции в отношении России, тарифные санкции. И я хочу сказать о том, что здесь было сказано американской стороной, что прежняя формула, анкоридская формула, она уже, так сказать, потеряла свою актуальность, значимость, она рухнула, дух ее не существует, и такое, потому что вот сослался Рубио на то, что украинская сторона, скажем так, не принимает эти условия. Речь шла о формуле 3+2, то есть это Россия признается 3 региона, Крым, Донбасс и Луганская область, а за Украиной Херсонская, Запорожская. Это был компромиссный вариант, но Соединенные Штаты должны были приложить все усилия для того, чтобы украинская сторона согласилась на это. Вместо этого мы знаем все, как украинскую сторону, скажем так, уговаривали, чтобы этого не делать, чтобы не идти на эти соглашения. И Соединенные Штаты тоже приложили много усилий для того, чтобы эта формула Анкориджа не свершилась. Ну и было сказано о том, что в данном случае нет никаких других вариантов, кроме как созданием новых каких-то концепций, новых идей. Это Рубио об этом говорит. Ну, оценка была дана Лавровым совершенно, скажем, в таком стиле, что договоренности не выполнены со стороны Соединенных Штатов. И приведенная, так сказать, метафора «пацан сказал, пацан сделал», оно не было, значит, выполнено со стороны Соединенных Штатов. Ну, конечно, выявляется много здесь скрытых моментов, как то, что, конечно же, Соединенные Штаты пытаются сохранить, значит, такую тактику, которая вытекает из, скажем, целей национальной безопасности, это сдерживание России где-то, как это возможно. Может быть, непосредственно, а опосредованно. Это как делается сейчас с помощью других европейских стран, Евросоюза. Вот. Большая часть Евросоюз давит милитаризмом, поддержкой всевозможным. Ну и Соединенные Штаты остаются как бы, таким, скажем так, внешним игроком. На самом деле, конечно же, все координируется Соединенными Штатами. Вот. Поэтому, что я хочу сказать по поводу этой встречи. Встреча, конечно, цель встречи была прозондировать, разведать, как же Россия на этот раз поведет себя после того, как давление, санкции. Евросоюз, кстати, принял 21-й пакет санкций, также тоже приурочил к этой встрече. Вот. Как же ожидание Соединенных Штатов, что Россия все-таки будет более, так сказать, уступчивым. Вот. Ну, Россия выставила свои принципиальные позиции. Это выполнение тех целей, задач, которые были поставлены в начале этой операции. Я думаю, что здесь много тайн, можно сказать, раскрывает эта встреча. Дело в том, что Соединенные Штаты все-таки пытаются
основной упор делать на Китай, давить на Китай, его нейтрализовать, ее создать условия для ее, скажем так, ослабления, но для этого нужны союзники. И Россия должна была стать союзником в этой борьбе с Китаем. Россия не становится союзником, Россия не становится союзником и в подавлении иранского сопротивления, и в конце концов был сделан такой вывод, что Россию надо теперь наказывать открыто. Я думаю, что дипломатия на этом как бы заканчивается вот этой встречи Рубио с Лавровым. Не случайно Лавров приводит такую форму оценки действий со стороны Соединенных Штатов, что это доказывает о том, что, скажем, пик противостояния, он, в общем-то, обозначился именно сейчас. Вот. Да, очень интересно. И все-таки хотелось бы поговорить тоже, может быть, кратко о том, что сейчас происходит во внешней политике наших соседей в Грузии, о том, каковы их приоритеты в отношении с Россией, с Евросоюзом. Там и Евросоюз недавно только что объявил о том, что наложит санкции на нефтеперерабатывающий единственный завод в Тбилиси, да, простите, в Тбилиси, не в Тбилиси, а в Грузии, в Кулеве, и что за то, что они используют российскую нефть. И вроде бы вообще очень такие интересные моменты там происходят. Что тут вы можете сказать? Именно геополитическое положение Грузии, да, в современных вот условиях, да, располагает ее внешнюю политику проводить как бы многовекторную. Ну, так сказать, как это удается? С одной стороны, конституционно закрепленный вектор интеграции в Евросоюзе и НАТО, он сохраняется формально. Она остается приверженцем интеграции с Западом. Вот. С другой стороны, геополитические реалии говорят о том, что Грузии надо держать определенную дистанцию с Евросоюзом. Это не понимать стали в последнее время, но при этом остается вектор также, потому что в Конституции конституционную норму они не трогают. Как известно, там есть статья об интеграции Грузии в Евросоюз и НАТО. Речь идет только о дистанции, некой дистанции, а стремлении туда они остаются как бы. Да. С другой стороны, также Грузия прокладывает дорогу и уже проложила с Китаем в 2025 году соглашение о стратегическом партнерстве они подписаны, то есть безвизовый режим даже создан. Грузия устанавливает связи с Китаем, с Турцией, с Евросоюзом также, да, экономические связи, и с Россией, безусловно, российская формула, так сказать, сотрудничества так, без дипломатии, сотрудничество без дипломатии, то есть экономика без дипломатии, да, то есть работает. Здесь вот именно экономические союзы, ну, проекты работают, сотрудничество идет. Одним словом, Грузия, в общем-то, подает пример о том, как можно вот в современном мире, да, вот устраивать такие вот отношения, равноудаленно, можно сказать, пытается во всяком случае, но при этом, конечно, сохраняет отношения к России с Абхазией и Южной Осетией, понятно, те же самые. Да, у Грузии получается много и в экономике, и в социальном развитии, так, ну, это не может раздражать Запад, Запад не может раздражать, поэтому здесь возникает вопрос, как же на нее надавить. И вот некоторые такие вот моменты, вот как раз вы привели пример, где Грузии накладывается санкция, если она будет перерабатывать российскую нефть в своем перерабатывающем заводе. Да. Это один из таких моментов, где, в общем-то, Грузия, ну, скажем так, она и держит позицию от давления со стороны Запада, где Запад пытается, значит, присоединиться к санкциям европейским в отношении России, чего Грузия пытается, в общем-то, удержаться от этих вот давлений. Ну, возможно, в таком варианте движения, которое сегодня Грузия демонстрирует, возможно, это вызвано, скажем так, вот тем Западом, который, в общем, сегодня, ну, явно демонстрирует радикальные способы
вот, скажем, наступать на суверенитет, независимость, это явно вот, мы видим на примере Грузии. Ну и что можно сказать для других республик, возможно, сделать соответствующие выводы в будущем. Да. Большое спасибо, Беслан Астамурович, что вы пришли и ответили на наш вопрос. На этом у нас сегодня все. Будем продолжать держать руку на пульсе событий. До новых встреч в эфире.